Сегодня плачет, с утра весь шоу-бизнес. Нам стало известно о страшной трагедии, о которой до сих пор почему-то не сообщили по телевизору, друзья. Ушла из жизни известная певица, которую помнит и любит весь мир. Многие поколения выросли на ее песнях, она была очень знаменитой. Она пению училась в Мадридской консерватории. В 60-м году она исполнила в театре Covent Garden партию Розины в Севильском цирюльнике. Имя этой певицы – Тереса Берганска. Это известная испанская оперная певица. Дорогие наши зрители, спасибо вам за вашу поддержку. Спасибо за то, что смотрите наши выпуски. Мы стараемся только для вас. Берегите себя и подписывайтесь на наш канал.